Об этом мало кто знает, но мы делаем это. Мы строим наши дома из экологичных материалов, из стекла, дерева. Дерево – это тот материал, который является возобновляемым источником. Вообще леса – это легкие планеты. Мы поняли, что на самом деле мы должны возобновлять этот ресурс. Где-то на один дом ходит несколько кубов леса. Посчитали, сколько вырубается деревьев, и решили садить в 5 раз больше. С каждого построенного дома мы сейчас высаживаем 100 деревьев. Это мы делаем с прекрасной компанией «Леспросвет». Посадка деревьев происходит в Томской области. Высаживаем сосны, кедры. По сути, когда вы покупаете у нас дом, вы садите 100 деревьев.